Может спеть Джай Раду Мадову, пожалуйста? Лисенька с Маром. Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari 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 Jaya Gopi Janavava Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Gopi Janavallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Gopi Janavallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Gopi Janavallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Yashodanandana Rajajanarandana Yashodanandana Vraja Janarandana Yashodanandana Rajajanarandana Yashodanandana Vraja Janarandana Yamunatira Ganachari Yamunatira Ganachari Yamunatira Ganachari Yamunatira Ganachari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Hari Bol, Hari Bol. Nitai Gaura Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura Hari Bol. Jai. Om Ganatimilandasya Gyanam Chanam Salakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. I affirm my respectful obeisances unto the Lord's suite of my spiritual master, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, who has opened my eyes with the torchlight of knowledge, for I was in the darkness of ignorance. Я в смиренном поклоне склоняюсь перед своим духовным учителем А.Ч. Бхактивиданта Свами Шрилы Прабхупады,
который светочем знания рассеял мрак невежества и вернул мне зрение. Nama Om Vishnu Padaya Krishnam Pristaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashatya Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Srila Prabhupada ki Jai. Hare Krishna, dear devotees. Харе Кришна, дорогие преданные. So it's going to be a little change. We wanted to do a presentation about Yamuna's unalloyed devotional service and a relationship with Srila Prabhupada. У нас некоторые изменения в программе. Мы планировали с вами провести презентацию о преданном служении, о беспримесном преданном служении Ямуны Деви и ее взаимоотношениях со Шрилой Прабхупадой. But actually it won't be enough time. So instead I'm going to talk about Srila Prabhupada's schedule. Но, к сожалению, у нас на это не хватит времени, поэтому вместо этого я бы хотела с вами поделиться о режиме дня Прабхупады, о его расписании. When he was with us in the temple. Именно то время, когда он с нами бывал в храме. And time was very, very important for Srila Prabhupada. Те времена имели очень большую важность для Шрилы Прабхупады. He was always explaining that we shouldn't waste time. Он все время нам объяснял, что мы не должны тратить время впустую. And in many lectures, he was saying that if there is something you cannot buy, one of these things is time. И во время своих лекций он всегда говорил, что если что-то и невозможно купить, то это время. And we as devotees, were seeing our time is very special. И как преданные говорили, наше время, оно очень особенное. Krishna says in Bhagavad Gita, I am time, destroyer of the world. Кришна говорит во времени, в Бхагавад-гите, я время, разрушитель всего. So this topic actually was asked for me to do in Omsk. Эту тему вообще впервые меня попросили об этой теме рассказать в Омске. By the president of Omsk, dear Gopeshwara Prabhu. Президент храма Гопешвара Прабху. And it's actually very nice because it makes Srila Prabhupada very present. И это очень прекрасно, потому что таким образом Прабхупада, он делает его ближе к нам, живой. So you can think that now Prabhupada is with us for one day. Так что мы сейчас можем думать, что Прабхупада сегодня находится с нами на один день. So about time, let us start with a beautiful story. Давайте поговорим о времени и начнем с прекрасной истории. You know, Srila Prabhupada, when he was on the planet, the devotees, the disciples, always wanted to give gifts when he used to come to our temples. Когда Прабхупада был на планете, ученики всегда хотели одарить его каким-либо подарком, когда он бывал в храмах. And one of these gifts was watches. И один из таких подарков были часы. Because Prabhupada was always conscious of time. Потому что Прабхупада всегда акцентировал внимание на времени, чтобы не тратить его. And when we all started Krishna consciousness, actually our whole hours in the day and sometime in the night were made in such a way that it was very hard to forget Krishna. И когда мы вошли когда мы начали свой путь в сознании Кришны, то наше время, ночные и дневные времена, время было устроено таким образом, чтобы никогда не забывать о Кришне. So some devotees, if they were very wealthy, used to
to offer Srila Prabhupada very nice, expensive and efficient watches. И если среди преданных были такие богатые и люди, они преданные, они пытались всегда Прабхупаде подарить очень дорогие люксовые часы. And some others who didn't have much money used to just present Srila Prabhupada some plastic watches. А те, у которых не было столько денег, они просто дарили ему часы из пластика. And he was not attached. И он не привязывался ни к чему. For example, if somebody came with a new watch, he would take the old one and give it back, give it to the person who was offering a new one. Так что, таким образом, что если кто-либо еще ему дарили часы, то он снимал старые часы и его дарил кому-то другому, а новые одевал. Whether it was a cheap one costing $1, Вне зависимости от того, сколько эти часы стоили, дорого или $1. or whether it was a Rolex. Если даже это были роликсы, он их снимал и отдавал. So that story is about watches. Вот я бы хотела поделиться историей, связанной с часами. It's one of my favorite stories. Это одна из моих любимейших историй. So we will go to India, in the streets of India, Мы сейчас с вами перенесемся в Индию, where a young baby has been born, когда родился один маленький малыш. and the family couldn't take care of the baby. И семья не могла заботиться об этом малыше. So the baby was left in the street, just like that. They left the baby in the street. Малыша просто оставили на улице. So that little Indian boy, he just grew up as he could in the streets. И этот маленький мальчик, индус, он как мог вырос на улице. And he found other little children of his condition. И он нашел тех же ребят, которые были в таких же условиях жизни. And he grew up, И он вырос. living as he could, stealing from people. И он вырос, живя как мог, и крадя у людей вещи. Like when children have very small hands, they can steal quite good. У детей маленькие руки, и поэтому они могут очень хорошо воровать. And then he grew up again, И снова он дальше вырос. and he became very expert thief. И он стал таким профессиональным вором. One day, he got hold of one Back to Godhead magazine. И He got hold of one magazine, Hare Krishna magazine. It was called Back to Godhead. He got it. Yeah. как-то ему нашлась журнал, который называется «Обратно к Богу». And he opened it and he saw a picture of Srila Prabhupada. И он открыл журнал, и он увидел изображение Шрилы Прабхупады, фотографию его. But what attracted him the most on the picture was what was on Srila Prabhupada's wrist. Но то, что его привлекло, его внимание, это часы, которые были на запястье Шрилы Прабхупады. It was a very, very beautiful, expensive watch. Это были очень красивые, дорогие часы. And that young man thought, I want that watch. И этот молодой человек подумал, мне нужны эти часы. I want to steal it. Я хочу эти часы украсть. So he came to one of the ISKCON temple in India. И он пришел в один из храмов Искон в Индии And he pretended he wanted to be a и devotee. притворился, что хочет стать преданным. So he did everything, he was chanting japa. И он всему следовал, он повторял джапу, He was cleaning the pots, he was very humble, он мыл кастрюли, вел себя очень смиренно. waiting for Srila Prabhupada to come to his temple. Ну и ждал, когда же приедет Шрила Прабхупада. And devotees thought, such a nice young bhakta. А преданные думали, какой же прекрасный молодой Бхакта. So he was carrying on, as time went by. И он так продолжал, пока время шло. And but he had only one thought in his mind, how to steal Srila Prabhupada's Но в watch. голове у него была только одна мысль. Я хочу украсть часы Шрилы Прабхупады.
And the devotees thought that Bhakta was so great. А преданные думали, что он такой хороший преданный. So at one point, the big event came. Srila Prabhupada was going to come into his temple. И наконец-то этот день настал, великий день настал, Шрила Прабхупада ехал уже в храм. And as he was outside, from the outside point of view, such a nice devotee, he was told you can go and see Srila Prabhupada in his room. Так как на посторонний взгляд он казался таким хорошим преданным, ему сказали, ты можешь войти и получить даршан Шрила Прабхупады. So he went to Srila Prabhupada's room И он пошел в комнату Шрилы Прабхупады. and he offered obeisances. Он склонился перед ним в поклоне. But what he just saw was Srila Prabhupada's watch on his wrist. Но его взгляд был прикован к часам Шрилы Прабхупады. So Prabhupada looked at him. Шрила Прабхупада на него посмотрел. You know, that kind of look, he goes through you, he goes inside, he sees everything. И это был тот самый проницательный взгляд, глубокий, который смотрит на тебя и пронизывает тебя всего и видит все. Very deep, you just melt. И такой взгляд глубокий, что When Prabhupada looks at you like that, you melt. что когда Прабхупада таким взглядом смотрит, то просто таешь. You cannot hide anything. Не можешь ничего скрыть. So Prabhupada didn't say a word. Прабхупада ни одного слова не сказал. He just took his watch out Он просто снял часы and he gave it to the boy. и дал его парню. And that was what changed that Prabhu's life. И это тот момент, который перевернул жизнь этого Прабху. Like, I think his name is Haridas. Я думаю, что его зовут Харидас. Then he became a real devotee. И он стал настоящим преданным. But Prabhupada even did more to him. Но Прабхупада сделал для него еще больше. One time he needed a passport to do some service. Один раз этому преданному понадобился паспорт, чтобы выполнить служение. He got the document to fill. И он получил документы, которые нужно было заполнить. But then he came to Srila Prabhupada. He said, Srila Prabhupada, I cannot get a passport. Но потом он подошел к Шриле Прабхупаде и сказал: Шрила Прабхупада, я не могу получить паспорт. I cannot fill the form. Я не могу заполнить эту форму. So Prabhupada says, show me. И Прабхупада ему сказал: ну покажи мне. So there was one thing he couldn't fill, your father's name. И то, что он не мог заполнить в анкете, это было то, что имя вашего отца. He didn't know his parents' names. Потому что он не знал имена своих родителей. And Srila Prabhupada took his pen. Шрила Прабхупада взял свою ручку. And your father's name, Srila Prabhupada wrote, A.C. Bhaktivedanta Swami. И в графе имя вашего отца он написал А.Ч. Бхактивиданта Свами Прабхупада. So that Prabhu got so many precious gifts from Srila Prabhupada. И этот Прабху, он получил столько драгоценных подарков от Шрилы Прабхупады. He got that extraordinary watch. Он получил те самые прекрасные часы. And by getting it in such a loving way, all his material attachment to stealing were gone. Так как вместе с этими часами он получил неимоверную любовь, то все его материальные привязанности, они просто ушли. And he got the best father. И он получил самого лучшего отца. So that's watch were important in Srila Prabhupada's life. И вот часы, они были очень важным атрибутом в жизни Шрилы Прабхупады. So before starting with Srila Prabhupada, we will see that all the spiritual masters, for them, time and schedules are important. Прежде чем мы before talking about Srila Prabhupada's schedule, let us look at some of the other spiritual master Acharya schedule. Прежде чем мы приступим к расписанию Шрилы Прабхупады, давайте мы с вами рассмотрим, какие же были графики или расписания у других ачарьев. It cannot be imitated. Только, пожалуйста, не подражать. But we will talk about Srila Bhaktivinoda Thakur's schedule. Но мы поговорим с вами о графике It was posted by Бхактивиноды Тхакура. Shivarama Swami. Шиварама с вами его публиковал. Да. So
regarding rest. Насчет отдыха. 8 to 10 p.m., Srila Bhaktivinoda Thakur rested for 2 hours. С 8 до 10 вечера Шрила Бхактивинода Тхакура отдыхал 2 часа. From 10 p.m. to 4 a.m., he was writing books. С 10 вечера до 4 часов утра он 4 p.m. or 2 p.m. Да, до 4 часов утра. 4 a.m. Утро. С утра он писал книги. 10 p.m. for 4 a.m. Yes, I Right. Yes. And Bhaktivinoda wrote so many books. И Бхактивинода Тхакур написал так много книг. Beautiful songs, beautiful poems. Прекрасные, замечательные стихи, замечательные Books. поэмы, книги. And he was the first one to have the vision of Krishna consciousness, the first one after Lord Chaitanya, Advaita Acharya, Nityananda Prabhu. И он был первым, кто естественно, после Господа Чайтани, после Господа Нитьянанды, Адвайта Ачари, сказал, что Кришна, сознание Кришны will spread, that Krishna consciousness will spread, Yeah. что сознание Кришны будет распространяться. The Goswamis of Vrindavan. Госвами Вриндавана. So he wrote a little book in English called it was like the teachings of Lord Chaitanya, his life and mission. И он написал небольшую книгу, которая называется «Учение Господа Чайтани, его жизнь и учение». And he Миссия. and he sent it to McGill University in Canada. И он отправил эту книгу в университет МакГилл в Канаде. Actually, the acharyas who really push for Krishna consciousness to go to the whole world, where Bhaktivinoda Thakur, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, and Prabhupada who actually made it happen. Ну, вообще все ачарьи хотели, чтобы сознание Кришны распространилось по всему миру, и эту миссию исполнили Шрила Бхактивинода Тхакур, Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур и Шрила Прабхупада. And you remember, Srila Bhaktivinoda Thakur had the vision across the Chalangi River. He was living, and there was the Chalangi River. He had the vision of the big temple, where is now the Mayapur temple. И вы, наверное, слышали, что у Шрилы Бхактивиноды Тхакура было видение, что через реку, how is the name of Chalangi. Чаланги, река Чаланги, которая в Навадвипе находится, что через нее будет, где сейчас находится храм Искон, будет большой-большой храм. And he had the vision of all people from all over the world coming to Mayapur to chant Простите, the name of Lord Chaitanya. что все люди со всего мира будут собираться в этом месте, чтобы воспевать святые имена Господа. So then 4 a.m. to 4:30 a.m. rest. Потом с 4 утра до 4:30 он отдыхал. Then 4:30 in the morning till 7 in the morning, he was chanting japa. 4:30? 4:30 to 7. А с 4:30 до 7 он воспевал свои круги. Then for half an hour, he was taking care of his correspondence. А потом полчаса он уделял почте, которая к нему приходила, письмам. Then 7:30 to 9:30, studying the Shastras. С 7:30 до 9:30 он изучал шастры. Then from 9:30 to 10, half an hour, he would take bath and take a little prasadam. It was milk, fruit, and 2 chapatis. И с 9:30 до 10 он принимал душ, затем омовение, затем он немного завтракал. Он завтракал фруктами, 2 чапати и молоком. Yeah. And then 10 a.m. to 1 p.m., he was doing his court duty because he was a high court judge. И с 10 утра до часу дня он был на работе, свои служебные обязанности выполнял, он был судьей. Then he will refresh at home from 1 p.m. to 2 p.m. for an hour.
И потом затем он дома отдыхал с часу до 2 часов дня. And 2 to 5, he was doing again his court duties. С часу from 2 To 5. с 2 до 5 он снова выполнял свои судебные обязанности на работе. Then again, for 2 hours more, he was translating the Shastras. Затем он снова в течение 2 часов переводил шастры. And 7 to 8 in the evening, taking a bath С 7 and prashadam. до 8 вечера он принимал душ, и в это же время он принимал просад. Milk, rice, and 2 chapatis. Молоко, которое просад состояло из молока, риса и 2 чапади. So it's quite extraordinary. Ну, довольно-таки необычный So, напиток. how many hours did he rest? И сколько часов он отдыхал? 2.5. 2,5 часа отдыхал. So don't imitate her. Пожалуйста, не подражать. Okay. So Srila Prabhupada also had a very strict schedule. У Шрилы Прабхупады тоже было очень строгое расписание, режим дня, строгий режим дня. He was always saying that a devotee doesn't waste time. Он всегда говорил, что преданный никогда не тратит время зря. So Srila Prabhupada says, I write in the night. И Шрила Прабхупада говорил, я пишу ночами. I get up at 12:30. Я встаю в 12:30 ночи, I go to bed at 10:10. Я ложусь спать в 10:30 вечера. Then I finish my chanting if there is any balance. Если там что-либо осталось And I begin круги, то я их заканчиваю. dictating. Затем я начинаю диктовать. You know, he was actually, it was in America, at one point, his typewriter got stolen. Было такое, произошло в Америке, что один раз, как-то у него украли печатную машинку. And after some time, the devotees offered Srila Prabhupada a dictaphone. И через время, некоторое спустя, преданные ему подарили диктофон. It's not like now it was a big machine like that. Это не такие диктофоны, как у нас сейчас, а это была просто огромная машина. In Srila Prabhupada's room in New Mayapur, France, we can see this big dictaphone. И если вы будете в Майяпуре, то в его комнате можно увидеть этот диктофон. And Srila Prabhupada was studying and dictating his translation and the commentaries. И Шрила Прабхупада он изучал и диктовал и свои комментарии и книги на этот диктофон. И переводы на этот диктофон. And the devotees were typing in the morning. А преданные утром уже это транскрибировали, печатали. So he said, this dictaphone is always with me, И он всегда говорил, что этот диктофон всегда находится при мне, wherever I go. куда бы я ни ехал. So my writing books never stopped. Поэтому писать книги я никогда не переставал. Maybe just a few pages, but daily there is something. Может быть, даже несколько страниц, но в любом случае ежедневно. And he says, little drops of water were the stone. И он всегда говорил, что 2 капли воды расточит камень. In this way, we have translated so many books. И таким образом у нас сейчас очень много переведенных книг. So let us start the schedule at night. Давайте мы с вами посмотрим режим дня, So ночной. Srila Prabhupada was getting up at 12:30. И Шрила Прабхупада вставал в 12:30 So ночи. I'll take you to that beautiful little temple in London, in Bury Place. Мы сейчас с вами перенесемся в тот маленький, симпатичный храм в Лондоне, в Bury Place. Srila Prabhupada at night used to do something unusual. И Шрила Прабхупада ночами он делал что-то необычное. That was a very narrow temple, not much space, and a lot of devotees had joined. Это был такой маленький храм, очень узкий, и очень много преданных уже присоединилось. So Prabhupada was coming out where the brahmacharis were sleeping.
И Прабхупада выходил в ту комнату, где брамачари спали. They were sleeping everywhere, in the bathroom, in the little hall between the stairs. Они спали повсюду, даже в ванной, на лестницах и на полу, ну, на проходе. And Srila Prabhupada was coming to hear if during their sleep, the brahmacharis were chanting Hare Krishna. И Прабхупада подходил к спящим брамачари и проверял, может кто-нибудь из них повторяет святое имя, пока не спят. And when he heard someone chanting Hare Krishna, he was so pleased. И если кто-либо из них действительно повторял, пока он спал, он был очень удовлетворен. Because he knew that at the time of death, it's difficult to remember Krishna. Потому что, как он знал, что во время, когда смерть наступает, то очень сложно помнить о Кришне. But if somebody could do it in an unconscious state during sleep, then he will get a good chance at the time of death. Но если кому-то удавалось воспевать святые имена в бессознательном состоянии, когда он спал, то у него был большой шанс помнить о Кришне в момент своей смерти. Then he would go back to his room and he would start translating, dictating in the machine. Затем он шел в свою комнату и продолжал переводить, записывая все это на диктофон. So in the temple, somebody was always guarding Srila Prabhupada's door. И в храме всегда кто-то охранял дверь Шрилы Прабхупады. And there was a devotee who was quite friendly. One devotee. И тогда там был преданный, который был очень дружелюбным. Who was guarding the door. И он охранял дверь. And he let us, sometime he let me look through the keyhole. И иногда он мне позволял посмотреть в замочную скважину. And it was very, very mystical. И это был такой мистический момент. We could see Srila Prabhupada actually with all the books of the previous acharya in front of him. И мы видели, как Прабхупада там сидит, и у него перед ними лежали открытые книги предыдущих ачарьев. And then he would study, then he will summarize in his commentary. И он изучал труды этих предыдущих ачарьев, и затем он выводил выводы в своих комментариях. So Srila Prabhupada said, these books and the commentaries, they are my ecstasy. И Шрила Прабхупада всегда говорил, что эти книги и комментарии, которые я пишу, это мой экстаз. So if you want to have Srila Prabhupada very present in your life, if you want to know him, read his books. He will be there in his books. И если вы хотите, чтобы Прабхупада присутствовал в вашей жизни, чтобы вы чувствовали его присутствие, то, пожалуйста, читайте его книги, и он живет в своих книгах. One day, he had one of his big book distributor coming to his room. Однажды к нему пришел преданный, который очень много распространял книг. And he asked him, "Are you reading my books?" И Прабхупада у него спросил: а ты сам читаешь мои книги? And the book distributor said, "I try, Srila Prabhupada, but I'm so busy." И Санкиртанчик ответил: я стараюсь, Шрила Прабхупада, но я так занят. Then Prabhupada said, "Oh, you should read my books." И Шрила Прабхупада сказал: ну тебе надо читать мои книги. And he said, "Do you know why?" И спросил: знаешь почему? Because myself, I'm reading my books. Потому что я сам свои книги читаю. And he said, "Do you know why?" И потом снова спросил: а знаешь, почему я их читаю? Because I'm not writing these books. Потому что я их сам не пишу. Krishna is dictating. Кришна мне диктует. So after translating, Srila Prabhupada would finish the remaining chapa. И после того, как он заканчивал с переводом, Шрила Прабхупада, он дочитывал свою джапу. Then devotees would go to Mangalarti. Потом преданные шли на Мангаларти. Srila Prabhupada at this time in London wouldn't go to Mangalarti. В то время Шрила Прабхупада в Лондоне не ходил на Мангаларти. He had little deities in his room. У него были в комнате свои маленькие божества. Probably the deities he had in his childhood. Возможно, это были те божества, которые у него были в детстве. So for Mangalarti at this time,
it was the year 69-70, there was only one devotee at Mangalartik. В те времена, это были 69-70 год, на Мангаларде приходил только один преданный. It was the Pujari Yamuna Devi, И это была только Пуджари Ямуна Деви. and everybody else was still sleeping. А все остальные в это время все еще спали. Because we used to go on Harinam 3 times a day, Потому что мы ходили на Харинамы 3 раза в день, and at night also, и даже ночью. so we were still И sleeping. поэтому поздно легли и не могли, ложились и не могли проснуться. The first time in the morning we saw Srila Prabhupada was during the morning walks. First time. Однажды мы увидели, что Шрила Прабхупада First time. The morning walks, during the morning walks. Первый раз. First time during the morning walks. первый раз во время... First time in the day. Первое, что он делал в начале дня, он совершал свои утренние прогулки. When Srila Prabhupada got some heart attacks in America, he went back to India, and the Ayurvedic doctor told him every morning you should have morning walks and massage. Когда у Шрилы Прабхупады случились приступы в Америке, и он вернулся в Индию, там ему врач-аюрведист сказал, что ему нужно ходить, много прогуливаться и получать массажи. So the morning walks, it was like a very brisk walk. И утренние прогулки, они были такие Fast. Fast. да, они были такие в быстром темпе. It was hard to follow Srila Prabhupada, even for us who were in our 20s. Даже нам, 20-летним, было тяжело за ним угнаться. So I used always to squeeze in and try just to put myself behind Srila Prabhupada. И я всегда старалась протискнуться, чтобы попасть к нему и перед ним идти. And try to follow the same rhythm, the same За footsteps. ним идти. И иногда, и чтобы прямо идти по его стопам. It was like a dance. И это было подобно танцу. Srila Prabhupada would do different things during the morning walks. Шрила Прабхупада делал разные вещи во время утренних прогулок. Sometimes he would just chant japa. Иногда он просто читал джапу. Sometimes he would have conversations. Иногда он вел какие-то беседы. It could be a philosophical debate. Это могли быть философские дебаты. He could talk about science. И он мог говорить о науке. There was one wonderful devotee called Svarup Damodar, Был такой замечательный преданный, которого звали Сварупа Дамодара. who did the Bhaktivedanta Institute. Who did? The Bhaktivedanta Institute. He did. That devotee. Founded. Он основал Бхактивиданта институт. Yeah. And Prabhupada would discuss with him life comes from life. И Прабхупада с ним обсуждал, жизнь происходит из жизни. So sometimes he will debate with the devotees. И иногда он устраивал дебаты с преданными. For example, one time he asked one devotee to play the part of the impersonalist, Mayavadi, and himself he would be the Bhakti Yogi. И однажды он попросил преданного, чтобы он играл роль Майявади, имперсоналиста, а он сам был преданным. So they discussed for a long time. И они очень много времени обсуждали, дискутировали, With the different arguments, выдавая разные аргументы. back and forth and back. Взад-вперед они все это обсуждали. And I'm sure you will know who was the winner. И я знаю, уверена, что вы знаете, кто победил. Who was the winner? Кто? Yeah, Srila Prabhupada win. Шрила Прабхупада победил. Да, это он так ярко выиграл. And Srila Prabhupada said, now we are going to change roles. Шрила Прабхупада сказал, теперь обменяемся ролями. You are going to be the Vaishnav, I'm going to be the impersonalist. И он сказал, ты будешь вайшнавом, а я буду Майявади, персоналистом. And it was a very bright devotee, well versed in knowledge. И тот его противник, он был очень одаренным, очень образованным, преданным. And again, they debated
for a long time, arguments and they counter arguments. И вот снова они дискутировали долгое время, аргумент за аргументом, аргумент за контраргументом. But at the end, there was a winner. И опять кто-то победил. And who was the winner? Кто же? Srila Prabhupada. And do you think he was pleased to be the winner И as a думаете, Mayavadi? He Do you was think he was pleased to be the winner? и as a думаете, ему Mayavadi? понравилось быть победителем Майявади? No, he was not pleased at all. Он этим вообще не был доволен. So he told the devotee, how come you have heard from me? How come I'm defeating you? И он сказал этому преданному: ну как можно, чтобы я тебя победил? Ты же столько слышал от меня. And he said something we heard yesterday, something the KGB officers said. He said, we have to know the philosophy of our opponents. И он сказал то же самое, что мы уже вчера слышали, то же самое, что КГБ говорило своим офицерам, работникам, сотрудникам, что мы должны знать философию своего врага, In order to defeat. чтобы их победить, сразить. So during the morning walk, Srila Prabhupada would look, at nature around. Во время прогулок утренних Шрила Прабхупада бывало смотрел на природу вокруг себя. And for example, there was a statue in our little Russell Square Park in London. Допустим, была такая статуя в парке в Лондоне. And Srila Prabhupada asked, who is that man? И Шрила Прабхупада спрашивал, кто этот человек. So the devotees told him. И преданные сказали ему, что это за статуя. And Prabhupada said, you see, that man has made so many austerities just to get famous. Видите, и Шрила Прабхупада говорил, видите, этот человек совершил столько много аскез, чтобы стать знаменитым. We cannot even imagine all the austerities, the hard work he did. Мы даже представить себе не можем, через сколько аскез и сколько труда, пота он пролил, трудясь, чтобы стать таким знаменитым. And then he said, what is the result? И каков же результат, он спрашивал. Prabhupada had a big sense of humor. И у него было огромное, прекрасное чувство юмора. And he said, the result is, once a year, one man come, and if the man who is in the form of the statue was famous enough, he will just give a talk for 10 minutes. И результат таков, что если этот человек, статуя которого уже стоит, был довольно-таки знаменитым, то он просто речь скажет в течение 10 минут, длительностью 10 минут. And then one man come with the broom. И потом придет еще другой человек с веником. And he's going to sweep the pigeon stool on the head of the statue. И он уберет испражнение голубей, которые на голове этого статуи, своим веником. Yeah, so Prabhupada said, is it worth it? И Прабхупад спрашивал, а все это того стоило? Yeah. Then I told you the first day, how during this morning walk, Prabhupada was very informal with us. First day. Yeah, first day of the lecture. Первый день лекции я рассказывала, что Прабхупада во время утренних прогулок, он был с нами, очень держался так дружелюбно, по-свойски, неформально. And when I was waiting for that very mystical sentence, he just asked me during one of these walks, "Are you cold?" И как я ждала того мистического момента, когда со мной это произойдет, а вместо этого он меня спросил: тебе холодно? So then time for Srila Prabhupada to come back to the temple. И потом время для Шрилы Прабхупады, когда он возвращался в храм. He would greet the deities. И когда он возвращался в храм, он склонялся перед божествами, приветствовал их. There is a beautiful picture taken in the Paris temple.
Есть такая замечательная фотография, которая была сделана в Парижском храме, where Srila Prabhupada is actually offering artik to Krishna. когда Шрила Прабхупада проводит арати Кришне. And he said, Krishna is looking at, I'm looking at Krishna, and Krishna is looking at me. И он сказал, я смотрю на Кришну, и Кришна смотрит на меня. So time came for Srimad Bhagavatam. И потом настало время лекции по Шримад Бхагаватам. So Srila Prabhupada, especially in the beginning, was giving short lectures. Шрила Прабхупада, он особенно в начале давал короткие лекции. Because he would say our mind was too restless. И потому что он говорил, что наш ум, он слишком безудержен, неустойчив, To concentrate for long. чтобы концентрироваться долгое время. And he was speaking a basic philosophy, you are not this body. И он всегда говорил, брал темы, основу философии, что мы не это тело. But it was so special. It was like he was opening a window on the spiritual world. Но это было так особенно, это было такое ощущение, что он открывал окно в духовный мир. You know, everybody in the room, we became so convinced when Prabhupada was there and speaking that yes, we are not this body. Каждый преданный в комнате, в храмовой комнате убеждался, когда говорил Прабхупада, да, мы не эти тела. Yes, the spiritual world is reality. Да, духовный мир реален, он существует. And at the end of this life, we'll go back home, we'll go back to Godhead. И наша вера росла, что в конце этой жизни мы вернемся домой, обратно к Богу. At that time, there was Tamal Krishna, he was Prabhu, then he was not sannyasi yet. В то время был Тамал Кришна, и он тогда был Прабху, не саньяси. After, just when I joined, maybe 1 month later, he said, Mandakini, you know, in 3 years, all of us, we will be pure devotees. И как-то Тамал Кришна Госвами, когда я только присоединился, он мне сказал, Мандакини, знаешь, года через 3 мы все станем чистыми преданными. And we were convinced of it. In 3 years, everybody will be pure devotees. И мы были уверены, что через 3 года все станут чистыми преданными. And then, because everybody was so packed in the temple, and he says, we will be pure devotees, and each of us, we will have our own room. И так как мы все прямо еле помещались в храм, и он говорил, что мы станем через 3 года чистыми преданными, и у всех будут свои комнаты. So, Srila Prabhupada, you know, in the class, sometimes in that little London temple, was asking us to read the verses in Sanskrit. И Шрила Прабхупада вот в том маленьком храме в Лондоне во время Шримад Бхагаватам просил нас читать шлоки на санскрите. And one time I heard my name. И однажды я услышала свое имя. Mandakini. Он сказал Мандакини. And I got frightened. И я так испугалась. I felt very shy. И так застеснялась. And Prabhupada started to laugh. И Прабхупада начал смеяться. He said, oh, she's not afraid to go to Russia, but she's afraid to chant a few Sanskrit verses. Он, смеясь, он сказал, она не боится ехать в Россию, но она боится прочитать шлоку на санскрите. Something else that happened later during a Srimad Bhagavatam class. Что еще вот произошло потом во время лекции по Шримад Бхагаватам? It was the time when Srila Prabhupada had asked the devotees to go to India with him. Это было время, когда Шрила Прабхупада попросил, чтобы преданные поехали с ним в Индию. And the first sannyasis had been in the movement. И первые это саньяси, которые были в движении. And they had learned more about etiquette, you know, Vaishnava etiquette in India. И они изучали много об этикете, вайшнавском этикете в Индии. So Yamuna was sitting just in front of Srila Prabhupada during the Srimad Bhagavatam classes. И Ямуна, она имела обыкновение всегда сидеть перед Шрилой Прабхупадой во время лекции по Шримад Бхагаватам. So we all sat, boys and girls, just at his lotus feet. И мы все, девушки и парни, сидели у его лотосных стоп.
But one of the sannyasi came to Yamuna И один из саньяси подошел к Ямуне and he said, Yamuna Devi, do you see all these ladies there? И он спросил у нее: Ямуна Деви, ты видишь всех этих женщин там сидящих? He said, that's where you should be. И он сказал: вот там тебе и место. So she felt very, very sad, but she said, yes, Maharaj. Ей было неприятно, но она сказала: хорошо, спасибо, And Махарадж. she understood that time was changing. И она поняла, что время меняется, времена меняются, ISKCON was becoming a big, big movement. что ИСККОН становился большим-большим движением, Etiquette was more present. что этикет, он больше нужно было его соблюдать. So for the few days after, she went in the back with the other ladies. И затем, несколько дней спустя, она села там, где по этикету женщины должны сидеть за мужчинами. And then Prabhupada saw Yamuna, in the temple one day. И Ямуна как-то, Шрила Прабхупада как-то увидел Ямуну в храме, And he told her, Yamuna Devi, you don't come to the Srimad Bhagavatam classes anymore. You don't like my classes anymore. и Шрила Прабхупада спросил: Ямуна, ты не приходишь больше на лекции, что они тебе не нравятся, мои лекции? So she explained to him what happened. И она ему объяснила, что происходит. And Prabhupada looked very concerned, Он Прабхупада выглядел очень озабоченным, but he didn't say anything. но ничего не сказал. Also himself, he understood the movement is growing. Также он сам понял, что движение растет, Times are changing. времена меняются. Yeah. So then after Srimad Bhagavatam, it was time for Srila Prabhupada to take his breakfast. И после Шримад Бхагаватам Шрила Прабхупада завтракал. He took most of the days. He took his meals alone В основном он всегда завтракал, ел один in his room. в своей комнате. So breakfast was quite simple. It was fruit, a little cereal, У него был всегда простой завтрак, это немного фруктов и каша. and soaked raw chickpeas. Soaked raw chickpeas. Chickpeas, chickpeas? Чипи, Chickpeas. No, chickpeas. хрустящие. Криспи. No, Криспи. I don't know. Chickpeas. Chips. Chickpeas. Чикпис. Yeah. Это же горох. Нет. Горох, да, горох. Горох? И, Carrot. да, like some kind of dal. Yeah, big. Такие, they were dried, or... They were dry and then they were soaked all night in water. И такие замоченные виды какого-то гороха, которые, да. He took 8 of them Он ел таких штук, 8 штук, with lemon juice and ginger. с имбирем и лимонным соком. And he said it will give all the proteins we need. И он говорит, что это даст нам весь белок, объем белка, который нам нужен. So then he would start his correspondence, his letters, И затем он приступал к своей почте, письмам, которые к нему приходили. because at the time no internet, В то время, потому что в то время не было so интернета, everything was done by letters все происходило через корреспонденцию. on that little blue thin paper. И, It was the letters were blue little thin paper. да, в те времена письма выглядели так, они были такими тонкими голубыми бумагами, Called the aerograms. которые назывались аэрограммой. And when we received a letter from Srila Prabhupada, we became so happy. И когда мы получали письма от Шрилы Прабхупады, мы становились такими счастливыми. One devotee, when he got a letter, the whole temple will come and he will read, the letter to everybody. Когда преданный получал письмо от Прабхупады, то все остальные преданные к нему подходили, и он письмо зачитывал всем. Everybody was so much Prabhupada conscious. Все были, сознание всех было зациклено на Шриле Прабхупаде. And
you can find, I don't know if it was translated into Russian, but we have volumes of book with Srila Prabhupada letters. You have. Да, матушка говорит, что я не знаю, письма переведены на русский или нет, но есть книги с письмами Прабхупады Дани переведены. And it's very, very nice to learn more about the personality of Srila Prabhupada. И очень это замечательно узнавать личность Шрилы Прабхупады, читая эти письма. How personal he was. И как же он был персональным, каким он был личностным. Even sometimes in some letters and another, you can find some contradictory advices. Хотя иногда мы можем прочесть, что в некоторых письмах находятся противоположные советы, наставления. In the beginning, he was writing by hand, Вначале он писал рукой, like от руки. there is a letter he writes to Yamuna and Gurudas, her husband. Есть письмо, которое он написал Ямуне и ее мужу, супругу Гурудасу. And he's talking to Yamuna about her sister Janaki. И он в этом письме говорит Ямуне о ее сестре Джанаки. So in the letter he says, so Yamuna, you're a little better than your sister Janaki. И в письме он говорит: Ямуна, ты немного лучше, чем твоя сестра Джанаки. But you shouldn't become proud. Но тебе не стоит этим гордиться. You know, giving like personal advice like that, very personal. То есть он всегда давал такие личные наставления, был очень личностным. Then, meanwhile, there was Srila Prabhupada's lunch to get ready. И нужно было еще готовить обед для Шрилы Прабхупады. There was a cook who was preparing Srila Prabhupada's lunch. И у него был повар. It was like a brass cooker. Brass cooker. Cooker. Ну, бывает, что кастрюля, матушка подскажет, как это называется? Пароварка, да. Скороварка. It was like steam Yes. cooker. Ага, You've скороварка. seen? Вы видели, да, пароварка, как она выглядит? So at the bottom we would Скороварка. Да. Мгм. at the bottom we would cook the dal, Внизу готовили дал, and the dal would give steam for the vegetables. и из дала исходил пар, на которых овощи готовились. And the rice on the top. И наверху рис. And I had the great blessing to. We didn't try this. You tried? Never tried before. Yeah. Да. Actually, it's a technique. Everything can be ready in 40 minutes. Это, да, такая технология, благодаря которой весь обед можно приготовить за 40 минут. But you need to take the technique. Но нужно как-то руку набить. And Srila Prabhupada was so expert at it. И Шрила Прабхупада в этом был просто профессионалом. In Vrindavan, he told one of his friends that I can cook for 100 people in 40 minutes. И как-то он в Вриндаване сказал, что для сотни преданных он может приготовить за 40 минут. And his friend wouldn't believe him. А его друг ему не поверил. He was a Vaishnava friend. Это был Вайшнав. So Srila Prabhupada says, okay, we can take a bet, you know. Мы можем поспорить, Шрила Прабхупада сказал. And are you ready to take a bet on that? Ну что, согласен поспорить? Ну, пари такой. So the friend says no, because I win, I lose. Anyway, you will take the money as donation. He told Prabhupada. He told Prabhupada, even if I win or I lose, anyway, you will take all my money for donation. И он сказал: нет, я не буду с тобой спорить, потому что в любом случае ты возьмешь все деньги на пожертвование. So, but before the meal was cooked, Srila Prabhupada took his daily massage. Но до обеда он принимал свой массаж ежедневный, который. Yeah, sorry. I'm just going to. I forgot something about the morning walk. Quite nice. Очень хорошее, что ты сказала хотела сказать про утренние прогулки, забыла.
So I'm going back to the morning walks. Так что перенесемся обратно к утренним прогулкам. It was in America, in Denver. Это было в Америке, в Денвере. Sannyasis were there. Там были саньяси. You heard about Brahmananda Swami? Вы слышали про Прамананду с вами? So Brahmananda Swami was there. Прамананда с вами был там. And they were discussing during that morning walk something called deprogramming. И в то утро они обсуждали что-то под названием программа. Депрограммирование. Did you hear about that? Вы слышали про это? You didn't have this. Вы же этого не проходили через такое? It was quite awful. Это было просто ужасно. The parents, some parents made some anti-cult movement. Антикал. И какие-то родители, они столкнулись с движением антикульт. And they started to hire people to kidnap their children. И какие-то люди начали воровать, To kidnap. they hired Yeah. their children. No, they hired people, men, to kidnap the children The children from where? from the temple. И такие родители преданных, которые не хотели, чтобы их дети были преданными, они нанимали людей, чтобы они крали их из храма, чтобы они не были преданными. So the devotees were taken by this man, put in a hotel room. И эти люди воровали преданных и располагали, и клали их в гостиницы. They were deprived of sleep, Их лишали сна, didn't get anything to eat, не давали есть. up to the time they will say, I just give up Krishna consciousness, I will go back to my parents. До того момента, пока они не говорили: хорошо, я бросаю сознание Кришны, и я вернусь к своим родителям. So they were discussing that subject. И Прабхупада и Брахмананда Прабху, они обсуждали этот So предмет. Srila Prabhupada said, your parents don't like me. И Шрила Прабхупада сказал: твои родители меня не любят. So Vishnu Jan Swami was there and he said, Srila Prabhupada, you're moving all the time. They cannot catch you. И Вишнуджана с вами тогда был с ним, и он сказал: Шрила Прабхупада, вы все время перемещаетесь, они не смогут вас поймать. So Prabhupada said, yes, I'm traveling so much, they cannot catch me. И Шрила Прабхупада сказал: да, я все время путешествую, они не смогут меня поймать. Everybody was laughing. И все смеялись. And Prabhupada said, but some of your parents have appreciated our movement. И Шрила Прабхупада сказал: но некоторые положительно настроены насчет нашего движения. And he pointed to Brahmananda Swami. И он показал пальцем на Прамананду с вами He says, what about your mother? и спросил у него: как насчет твоей матери? Tell them about your mother. Расскажи им о своей матери. And Brahmananda Swami started giggling and laughing. He couldn't answer. И Брахмананда с вами начал хихикать и хохотать, он просто не смог ответить. So then Prabhupada said, his mother came to me. И Прабхупад тогда за него продолжил, сказал: его матушка ко мне приходила. And she says, you have taken my 2 sons. И она ему говорит: вы забрали моих 2 сыновей, And now you have turned them into monks. и вы их превратили в монахов. They've shaved their heads. Они побрили себе головы And they wear robes. и ходят в простынях. What else do you want from me? Ну что еще вы от меня хотите? And Prabhupada smiled and said, can you give me some money? Money. И Прабхупада спросил у нее: можете мне заплатить денег, пожалуйста? She said, oh no. И она сказала: нет уж. So everybody laughed. И все начали смеяться. It was such a wonderful atmosphere. Это была такая прекрасная атмосфера. And the Prabhu, his name is Padmanabha Prabhu, И Прабху, Падманабха его зовут, was telling the story. который рассказывает историю. He said, I understood that Prabhupada was our real father.
И он сказал, что я понял, что Прабхупада являлся нашим настоящим отцом. So there is another event taking place in a morning walk in Los Angeles. И также еще одно событие произошло в Лос-Анджелесе во время утренней прогулки. The story is told by one devotee who was Srila Prabhupada's servant, Nanda Kumar Prabhu. Нанда Кумар Прабху рассказал эту историю, это его личный слуга. Слугой был его. Every time he was driving Srila Prabhupada to different areas for the morning walk. И каждый раз он отвозил Шрилу Прабхупаду в другие места для утренней прогулки. And one time it was to a very wealthy part of Beverly Hills. И однажды они поехали в очень дорогой, где живут богатые люди, в Беверли-Хиллз, You know, where the stars of the show business are living. где живут звезды шоу-бизнеса. So they were driving there. И они поехали в это место. And there was one particular house with a very, very big glass windows, very huge glass windows. И там был такой особенный дом, который бросался в глаза своими большими окнами, зеркальными окнами. And there was a dog. He was a huge shepherd, German shepherd dog. И там была огромная собака, вот эта овчарка, да. And he was behind the window, but he looked so fierce and he was barking very aggressively. И он находился за этими, за стеклом, но он был такой неистовый и так просто лаял. So one time, as they were doing their morning walk near the grass, as usual, Nanda Kumar just saw that the dog was out. И однажды, когда они проходили мимо этого дома, Нанда Кумар увидел, что собака на улице. And he barked so terribly. И он так ужасно лаял. So Nanda Kumar thought, oh, I'm going to get very badly injured. И Нанда Кумар подумал, что меня сейчас, кажется, закусает, очень сильно ранят. Maybe I will die, Может, даже умру. but I will save Srila Prabhupada. Но я спасу Шрилу And he Прабхупаду. started to be like that. И он вот таким образом начал его защищать. And then the dog came running up to him. И собака к нему подбежала. So Nanda Kumar wanted to see what Srila Prabhupada was doing. И Нанда Кумар хотел посмотреть, что же делает Шрила Прабхупада. But he was really surprised. It seems that Srila Prabhupada didn't care at all. Srila Prabhupada kept walking as if nothing happened. Но он, к своему изумлению, заметил, что Шрила Прабхупада даже внимания не обращал, он просто прогуливался, дальше шел. So then Nanda Kumar started to run after Srila И Prabhupada. тогда Нанда Кумар просто побежал за Шрилу And the Прабхупадой. dog was running after Nanda Kumar. А собака за Нанда Кумаром побежала. So they reached, the dog came in front of Srila Prabhupada, very threatening. И собака уже приблизилась к Шриле Прабхупаде, и она стала перед ним, такая вся опасная. Srila Prabhupada walked with a stick. И Шрила Прабхупада, он шел всегда с тросочкой. So Srila Prabhupada very naturally took the stick up. Он просто так взял палку, And I cannot imitate, but with a very loud voice he said, hot. и я не могу этому подражать, но он просто большим таким голосом громким сказал «хат». And the dog just became very, very mild. И собака стала такой доброй прям. His tail behind his legs. Она просто сжала свой хвост, и она стала... And he ran back to his home. И просто побежал к себе домой. So Nanda Kumar Prabhu said that was the first lesson I learned about how to deal with aggressive animals. И Нанда Кумар рассказывал, что это был первый урок, который выучил о том, как нужно вести себя с агрессивными животными. So one time they were in Vrindavan, India. И однажды они были во Вриндаване, в Индии. And there was one very big monkey. И там была такая большая обезьяна.
who actually had already broken the lock in Srila Prabhupada's kitchen, которая уже успела сломать замок на кухне Шилы Прабхупады, and who had eaten everything and breaking everything in the kitchen. которая сломала все, что можно, и съела все, что можно. So devotees had fixed a lock again. Починили преданный замок. Srila Prabhupada was in his room with guests, Шила Прабхупада сидела в своей комнате с гостем. and Nanda Kumar heard a big noise coming from the courtyard. И Нанда Кумар услышала, что со двора какой-то сильный шум. And he looked, and it was again the big monkey who was starting to break the lock. И он посмотрел, и оказалось, что это снова эта большая обезьяна, которая снова ломает замок. So he saw Srila Prabhupada's stick was there. И он увидел, что там тросточка лежит Шилы Прабхупады. And he thought, I know what to do. И он подумал, я же знаю теперь, что делать. So he took Srila Prabhupada's stick. И взял эту палку, тросточку Шилы Прабхупады. He went to the big monkey, Он подошел к этой большой обезьяне. and he put it up. И он так поднял ее, имитируя Шилу Прабхупаду. Hot! И сказал «хат». But the monkey looked at him, Просто обезьяна на него так посмотрела. and the monkey stood. He was almost the same size. И обезьяна, она поднялась на ноги, и оказалось, что она в рост And Nanda Нанда Kumar Кумару. felt very strange looking at the eyes of the monkey, И Нанда Кумару было не по себе смотреть на глаза обезьяны, because he looked like a human. You know, it was almost like human eyes. потому что глаза обезьяны были похожи на человеческие. And the monkey started to show his teeth, И тогда, angry. да, обезьяна показала оскал, So Nanda Kumar took the stick and ran back to Prabhupada. и Нанда Кумар схватил свою палку, тросточку Прабхупады и просто побежал к Прабхупаде. And Srila Prabhupada and the guests, they understood the situation, and everybody was laughing. И Шила Прабхупада с гостем просто поняли ситуацию и начали смеяться. So Srila Prabhupada gave him his second lesson about animal behavior. И тогда Шила Прабхупада дал ему второй урок о том, как себя вести с животными. He said the monkey was testing us. И он сказал, на самом деле обезьяна нас испытывала. You should not have shown you were frightened. Ты не должен был показывать, что ты боишься. You should have done it again. You should have done it again. Again with the Да, stick. нужно было просто еще раз, второй раз палкой ударить. Повторить, да. And most of the time, the monkey should have gone. И обезьяна просто ушла бы. And he said, you don't even need to beat the monkey. You just frighten him. Не нужно, он говорил, что не нужно бить обезьяну, просто нужно ее напугать, So, yeah. припугнуть. That was actually, I'm just looking. It was not in Vrindavan. I made a mistake. Это было не во Вриндаване, я It ошиблась. was in Jaipur, Это было в Джайпуре, at the palace of the king of Jaipur. во дворце короля Джайпура. Yeah, that was it. Да. So that was his second lesson on animal training from Srila Prabhupada. Да, это был второй урок Нанды Кумара о том, как дрессировать животных. Babaji, I think we have to stop at 9. Huh? Нужно в 9 закончить? Tell me. Ну, если можете рассказать, что... No, you can should. finish. Because I don't want to make you in trouble. Вы уверены? Просто я не хочу вам доставлять беспокойство. I have lots more, but you tell me what to do. У меня еще чуть-чуть осталось. Вы мне скажите, как сделать. Carry on. Just continue, please. Okay, but please, if you have to go, don't feel shy to go. If you have to go to Пожалуйста, если кому-то нужно идти, пожалуйста, не стесняйтесь, можно идти. Okay, so let's go a little bit with Srila Prabhupada lunch preparation. Давайте мы с вами поговорим о том, как Шрила Прабхупада обеды готовил. One time in Bhaktivedanta Manor in England,
Однажды в Бхактивиданта Мэннер в Англии when Srila Prabhupada was a little sick and he stayed for almost 1 month. и он немного заболел, и он оставался там в течение 1 месяца почти. And there was one lady called Imavati. She was a very good cook. She was supposed to cook for Srila Prabhupada. И там была одна матаджи, которую звали Имавати Деви. Она была прекрасным поваром, и она должна была готовить для Шрилы Прабхупады. But that time she declined. Но в то время она отказалась. And by Krishna's mercy, I got asked to cook for Srila Prabhupada. И по милости Кришны меня попросили готовить для Шрилы Прабхупады. I had learned a lot of preparation from Yamuna Devi and from some Indian ladies at the London Temple. Я научилась готовить многие вещи, многие блюда от Ямуны Деви, а также от индийских преданных в Индии. And then every day I was doing the basic. The basic was dal, rice, chapati, kerela, bitter melon. И каждый день я готовила основные блюда. Это значит дал, рис, чапати и карела. Это горькая дыня. And 2 vegetables, one wet, one dry. И 2 овощных блюда, один сухой, другой влажный. But on top of it, I could do anything I wanted on top of it. So I did everything I had learned. И плюс ко всему, я могла что-то уже сама другое приготовить. И я готовила то, чему меня научили. Sweet, savories. Сладкое. Savories, it's just like, samosa. Или же, да, печеное, что-то печеное. And every day I brought to Srila Prabhupada. И каждый день я все это преподносила Шриле Прабхупаде. He was sitting well. И он хорошо ел. But I didn't get any feedback from Shruti Kirti Prabhu, his servant. Но Шрута Кирти Прабhu ничего не говорил, его слуга. And one thing we have to remember when we cook for the spiritual master or when we do any service, when it's cooking, for example, the spiritual master doesn't only taste the taste of the food, but he's testing our consciousness. И что мы должны здесь всегда помнить, что когда мы готовим для духовного учителя, он пробуя приготовленные нами блюда, он пробует не только блюда, но и наше сознание. So I was wondering, because I didn't get any feedback, does Srila Prabhupada like the prasadam? И что мне волновало, что никакой обратной связи не было, его слуга не говорил вообще, нравится ему то, что я готовлю, или не нравится. And I had learned before reading that Srila Prabhupada said, I want to go back to the spiritual world to eat kachoris and loglu. Я прочитала как-то, что Шрила Прабхупада написал, что я бы хотел вернуться в духовный мир, чтобы там пробовать качори и логлю. You know this preparation. Что это, знаете? Да. Вот. Next time, if Krishna, by Krishna's will, if I come, we can have classes, master class about that. Если в следующий раз я по милости Кришны сюда попаду, мы можем устроить мастер-класс по приготовлению логлу. And in a London temple, one lady had showed me how to cook this preparation. So I thought I'll make kachoris for Srila Prabhupada. И в лондонском храме одна матаджи меня научила этому, и я подумала, что я приготовлю качори для Шрилы Прабхупады. With the green peas. С зеленым горошком. So I made them, and I brought them myself to Srila Prabhupada. Я их сделала и принесла сама их Шриле Прабхупаде. And when I gave him the plate, his eyes became very big. И когда я ему дала тарелку с самосами, его глаза стали большими. And he said, Mandakini, you made kachoris? И он сказал, Мандакини, ты сделала качори?
I said, I tried, Srila Prabhupada. Я сказала, да, я попыталась. And in these eyes becoming very big, I could see the small Abhay in Calcutta. И передо мной просто предстал маленький Абхай, маленький из Калькутты, Who loved kachoris. который любил качори. And he was going to the places people were selling kachoris. Как он ходил в те места, где люди продавали качори. And they would give him and he would put in his pockets И как so many kachoris. этому маленькому мальчику давали люди качори, как он их раскладывал по своим карманам. So we had a whole saga about kachoris. И была там целая сага о качори. He was teaching me at different times, different place, lessons using these kachoris. И каждый раз в разных местах он по-разному преподавал мне уроки о том, с помощью этих, на примере этих качори. Like even one time, my consciousness was not very good. Один раз мое сознание было не в должном состоянии. I had disobeyed my temple president. Я не повиновалась указаниям президента храма. Because Prabhupada was sick in London and he was supposed to, he said he won't come to Paris. He won't. И Прабхупада, он был в Лондоне, болел, и он сказал, что он не приедет в Париж. And our GBC went to London and he said, I would bring Srila Prabhupada to Paris. И наш GBC, он поехал в Лондон и сказал, я привезу Прабхупаду в Лондон. But I didn't believe them. Но я им не поверила. So I decided to go to London anyway. И я решила сама в любом случае ехать в Лондон. And worst, I took another girl with me. И самое худшее, что я еще одну преданную с собой взяла. So we took, at that time, we took the boat all night to go to London. И в то время мы, чтобы добраться в Лондон, мы сели, в пароход, да, чтобы добраться до Лондона. И всю ночь, да, when we reached London, плыли. we heard Srila Prabhupada had gone to Paris. И когда мы оказались в Лондоне, мы узнали, что Шрила Прабхупада уехал в Париж. So we went back to Paris, И мы снова вернулись в Париж. not sleeping at all for two days. Без сна две ночи подряд. And we heard Srila Prabhupada had gone to the farm in the center of France, to New Mayapur. И потом мы узнали, что Шрила Прабхупада уехал на ферму в центре Нового Майяпура. So when we came to New Mayapur, so exhausted, И когда мы приехали в Новый Майяпур, такие все уставшие, Harikesh Maharaj said, "Oh, Mandakini, you're here. Prabhupada wants you to make kachoris." и Харикеш с вами сказал, о, Мандакини, ты здесь, Шрила Прабхупада хочет, чтобы ты приготовила качори. So I was half awake and Я была в полусонном состоянии in a new kitchen, на новой кухне, and there was only frozen peas. и там были только замороженные So I made замороженные горошки. kachoris. И я приготовила эти качори. But after Harikesh Prabhu came and said, "Oh, Prabhupada didn't like your kachoris." Потом Харикеша Прабху вернулся и сказал, знаешь, тебе Прабхупаде не понравились твои качори. And I understood, yeah, with that kind of consciousness, it's normal, yeah. И я поняла, что с таким-то сознанием приготовила, конечно, что не понравились. And next day, they again asked Prabhupada, "Do you want Mandakini to cook for you?" И в следующий раз тоже спросили его, вы хотите, чтобы Мандакини приготовила для вас? And then Prabhupada says, "No, she didn't do very well yesterday." Я Прабхупада ответил, нет, вчера она не справилась. So his spiritual master is teaching. Таким образом, духовный учитель нас всегда обучает. Spiritual master is not here to glorify the disciple. Духовный учитель здесь находится не для того, чтобы прославлять ученика, But to teach. но чтобы обучать его, учить его. But so let's go back to that month of cooking. Давайте вернемся в то время, когда их Then the time came for приготовление обеда. the time came for Srila Prabhupada to leave London. И время пришло, когда Шрила Прабхупада должен был уезжать And I remember at the time из Лондона. I thought I won't be able to leave
when Prabhupada will go. To live. Yeah. Vivre. И я думала, было время, когда я думала, что если Прабхупада уедет, то я не смогу просто жить. For 1 month he was with us. Потому что он целый месяц с нами провел. And our life was completely centered about him. И наша жизнь просто была переполнена. And I couldn't take that feeling of separation. И я просто не смогла смириться с этим расставанием. So in the evening before we left, Shruti Kirti Prabhu came with a big list